Просто зрительные образы помогают. Да. Не. Потому что на гитаре это более образно, руки, я заметил у гитаристов, это более как-то. Я не хочу сказать, что приходится лицедействовать пальцами, но, в общем, что-то близко к этому. И в очень такой свободной форме. К сожалению, не строго и гармонически. Ну да, нельзя за всем уследить сразу, знаете, работать на одном, потом на другом. Вы уже нажмите, должна быть точка начала произведения. Точка начала? Ну вот она и есть. Началось.
Читай подряд, что видишь глазами. Я тебе скажу, какой взять. Читай подряд, что видишь глазами.
кассу. Беги в кассу. Беги в кассу.